Дорогие, приветствую вас на моем канале. Сейчас запишу для вас сеанс на исцеление сильного кашля и причин его появления. Это и бронхиты, и пневмонии, и коклюши. Все сюда. Поэтому кому актуально, кто приболел, кто сильно кашляет, пожалуйста, присоединяйтесь. Постарайтесь устроиться поудобнее. Руки-ноги не перекрещивайте. Не забудьте подписаться на мой телеграм-канал, на YouTube канал. Обязательно подписывайтесь, ставьте колокольчик, пишите комментарии.
Благодарю. Это сделано, сделано, сделано. Пожалуйста, принимайте данный сеанс. Можно один раз в день, можно несколько раз в день, как вам откликается, до полного выздоровления. Обязательно подпишитесь еще и на мой телеграм-канал. Ставьте лайк этому видео, пишите комментарии, присылайте донаты по реквизитам, указанным в описании. И жду вашу обратную связь и желаю вам скорейшего выздоровления. Всего вам доброго. Пока-пока.